Доброго времени суток! Приветствую вас на моем канале. Нашла интересную статью. Думаю, она и вас интересует. ЗОЖ номер 10, 2013 год. Посмотрите, как она называется. Судороги, кашель, недуг больше не беспокоит. Меня очень долго мучили судороги ног. Однажды с удивлением и радостью заметила, что несколько ночей сплю спокойно. Стала размышлять, в чем дело, и поняла, что судороги исчезли после того, как каждое утро начала есть творог. Этого оказалось достаточно, чтобы неприятный недуг перестал беспокоить. Творог покупаю в магазине. Беру 1 килограмм, хватает на 10 дней. А теперь рецепт от кашля. Тоже очень простой и доступный, особенно для детей. В зависимости от возраста ребенка возьмите чайную или десертную ложку сахара. Пропитайте его нерафинированным подсолнечным маслом и дайте ребенку съесть. Запивать ничем не нужно. Ночью кашля не будет. Этот рецепт помогает и взрослым. Написала эти два рецепта Майданова Людмила Кирилловна, Самарская область, город Сызрань. Вот два таких интересных рецепта. Ну что ж, ложим их в копилку народной мудрости. Говорю вам пока-пока, до следующего видео, до следующей встречи на моем канале.